Вот, купили когтеточку. Она Еле чем-то пахнет. А он уж аж это. Что такое, да? Какая красота! Какая красота! Она чем-то пахнет. Это что-то типа валерьянки, только более мягкий вариант. Уж не знаю, будет ли он когти драть, но она ему нравится. Да, Феликс? Классная штука. Не все сегодня огорчение. Ай ты, господи. Какая штучка, какая штучка. Вот так вот, вот так. Одна радость. Ну, еще и от наркоза не отошел еще. Ну, чем-то пахнет. Ну, какими-то семенами. А там семечки в пакете написано, типа, если он не будет обращать, то посыпьте семенами. Если будет, то сыпать не надо. А она пахнет чем-то таким.